На Московском сюда стоит много народу, надо было вагон последний. А мы думали, это последний. Так они увидят, что велосипедов много и передумают сюда лезть. Да? А народ, извини меня, надо план выполнять. И что теперь? Из этого будет она... Ну ладно, другой вагон выполнит план, подумаешь. Так, извините, надо... Тань, ты сюда хочешь? Мы едем с Семибратова. От Семибратова мы поедем в прошлый раз. Гаврилов-Ям. Там всего 3-4. Где рельсики идут, да, по дорожке? Только там рельсики идут, да. Больше мы их нигде не найдем. Олегу, видишь, как понравилось. Перевешивать его. Он присесть хочет. А что, зачем трогать его? Зачем? Чтобы тут сесть или что? Ну да, если народ не бьется. Ну смотри, сколько. Он бы, конечно, был последний. Ну, мы думали, это последний. А нам и тут хорошо. Как успели влезть, так и влезли. Садись. Все худые, поместимся. А мы не слышим, для чего это у вас. Давай, Расскажите нам теперь. отдохни. Отдохни. Спасибо. Спасибо, до свидания. Для чего, еще раз расскажите. Да. Чего надо? От Мольберта. Это швабра? Короче, все, я так. А там все дрова уже растащили. Уже там некоторых истерики. Не у меня. Семен в обморок упал по дороге. Я опять, знаете, как пересралась. Он прямо, у него прямо туда. Нет, и что упал, вообще сознание потерял. Я думаю, ну ёб, началось. А он трезвый был? Потом истерики у него начались. Вот, более-менее. Ты еще трезвый. Значит, это терраска. Там все стекла выбиты, все в осколках, все, ну, в мусоре. Там страшно пройти, потому что там вот эти стекла валяются, гвозди валяются. Какие-то там, они говорят, были там столы, кровати, короче, все по запчастям. Я не знаю, кто туда ходит, если до туда хрен доберешься. Нет, там до этого был, там целую дорогу сделали. Там вот действительно из-за того, что эти подпорные балки железные срезали, крыша все сложилась. Если до этого Ваня говорит лодочки, ну потому что на памятник зло. Памятник зло, ставили на мокрую траву, как попал. Кстати, да, нам на следующий выходить. телефон. А в тот раз мы вот и вчетвером были. Что такое? Это буки дама с яйцами у нас. Давно уже. Они светятся. Мы когда ехали в лагерь вот в прошлом году, знаешь, у меня начали вспоминаться такие фильмы все, где какие-нибудь там, ну, группа там молодых людей поехала куда-нибудь тоже в дом на озеро отдыхать, ну, какие-нибудь ужастики. Ага, ну. Думаю, а как, а если что-то вот так вот тоже случится? Да это вы девушки такие все. Не знаю, куда ехать. Вот, если нас сейчас уйдет, то получится. У меня есть... Я посмотрела. А что, мы сейчас тоже поедем посмотреть. У меня на такой случай есть острый зуб, как у Маугли. А вы ездите такие поездки без салфеток? Я вообще всегда без салфеток езжу. Надо на камеру потереть.
Блин, люблю такие дороги. Свобода, никого нет. Да, ну причем даже более-менее нормально. Да, еще даже никуда не отъехали, в принципе. Лучше вообще непонятно, куда летят. Ну 7 миллиметров осадков, это вообще ни о чем. Если верить прогнозу. Я говорю, еще не факт, что они будут вообще. Да, они будут где-нибудь. Медленно туда двигаются, возможно, и далеко. Прогноз погоды по Ярославлю, смотри, говорят, тут не будет дождя. Нет, Мы тут смотрели такой по Гаврилов же яму. прогноз. Да? Мы смотрели на Гаврилов. 100 километров 13. Вкусняшку спрятал. Решил попробовать, как она на вкус. Думал, никто не увидит. Какую вкусняшку? Ты еще и не доел, что ли? Ты тоже хочешь? Я 2 банки. Следующая остановка у дотов, дзотов, и хрен знает, как назовете. Ваня, мы в прошлый раз стояли у этого. А там есть удоты? А? Удоты есть там? Ну, посмотришь, может быть, у дотов, у доты. Я не помню, у моста или нет, но там была дорога. Сейчас 8 удотов приедет. Ну это животное какое-то, удот. Птица. Птицы, да. Ваня, осталось 2 километра на следующей стоянке. Черточку убрать забыл. Ваня, а что это такое? Доты, да? А вот есть, посмотрите. Что-то раньше было, какие-то укрепления, но какие никто не знает. Так, тут вот такой интересный объект. Уже весь засыпан. Какие-то старые укрепления, доты, дзоты. Вот еще один. Пойду посмотрю, кто там живет. Там все засыпано, да, Виталь? Там реально видно, что щель есть. Куда-то там. Да, все засыпано, туда не пролезть. Ну, может, тут ждали фашистов, но они до Ярославля не дошли. Их под Москвой остановили. Вот Да, с лопатами. такой интересный объект. А почему их завалили-то? Взорвали? Я на небольшом заряде там вход, да? Чтоб ты туда не лазил. Ну, укрепления-то во время войны строили не только на западной части. Потому что, ну, немцы могли... Да, естественно, немцы могли же и Москву Так, ну, взять. как бы, что там подразумевается? Что это? Укрепления, доты. Сюда, возможно... Землей что-то? Ну да. Как бункер. Сюда, возможно, там пушка ставилась, как бы. Просто если сюда залезть, видно, что тут такое. Ты писаешь там. Ну, залезть. Я тоже хочу. Залезть-то можно. Я, кстати, тоже хочу. Давайте все залезем этот в ряд попис. Это. Плюс шпаги. Так... Сколько людей-то там? В смысле, сколько людей? Ты сейчас именно? Нет. Ну так, посмотри, большой, сколько человек, наверное, 15 месяцев. Мнения у нас разделились, не знаем. Вот половина хотят ехать в лагерь Зои Космодемьянской. Большая часть все-таки не хочет и не поедет. Дорога туда непростая. Километров, наверное, 20-30. Ну, сейчас, когда доедем до места, до реки, будем решать все-таки. Иван, проводник. Да. А ты поведай нам, это вообще центральная дорога в Лахасе такая? Где? Вот это. Нет, дорога в Лахасе, она начнется только от Гаврилов яма. А мы сейчас этими проселочными дорогами едем от Семибратова в Гаврилов ям. Ну, я понял. Вначале надо доехать до Гаврилов яма, а потом уже ехать... Ну, Гаврилов ям-то я понял. Туда же через Климцы ехать, да? Можно. По нормальной дороге, если. Ну,
через эти полы. Да, можно, по-моему, вариантов много. Вот такой древнерусский колорит, да, прям чувствуется. Ты заснял, да? Естественно. Ты еще сумку увидишь с утра, все прикольно, с колонной. Кстати, мы сюда заходили, как-то заезжали в этот Сельмак, я там купил себе этот колонн тройной. Ну, этот. Ага. Да, тройной, да. Ну ты, наверное, купил, чтобы им духариться. Ну и что угодно, можно клещей им отпугивать. Так, я вправо на этим. А мы тоже будем закупаться-то? Нет, просто это кому надо воды, там, пива. И все далеко к тому ехать. Сейчас, смотри, какие колонны прикольные. А, это клуб. Вот, смотри, какая. Обратите внимание на красивую колоннаду. Что-то у меня под очки залезло. Надеюсь, это не клещ. Нет, это не клещ. В магазин. Ты меня зазывала в магазин. Так, у кого талоны есть на колбасу? Какая карточка? Какая? Тем более без пароля. Ты, Алексей, постоишь? Давайте поставим. Я пока денежки найду. Что за крышка-то? Все вот. Катя, Екатерина, ну как вам магазин? Отлично. Расскажите, как вам магазин? Я вас не Карточки отпускал. не принимают. Понимаю, технический прогресс не дошел сюда, да? Да, но А деньги принимают? деньги везде Рублей. принимают. Смотри, что мы купили. Да, смотри, кстати, смотри, Ух ты. что мы купили, да. Ух ты, что это за девайс? Что это за девайс? Для чего это? Крышка Да? для слива. Это крышка для слива. Ну ладно, осталось узнать, что вы будете крышка сливать для и куда. слива. Самогон. Что-то тебе в ухе плохо, наверное, нет? Нет, мне неплохо. Может, ей очень хорошо. Перепила. Не-не. Я так смотрю на твои коленки, и ты как бы вроде тоже в лагерь собралась-то ехать, да? Видишь, ходит Я приложение в просто, пригород. бывает, падаю. И теперь одеваю коленки всегда. Потому что... Чайки прямо сейчас. Ну что, мы едем? Или мы еще? Все, допили, поехали. Куда нам вниз? Ну здесь где-то мусорный полигон есть, только в другом таком карьере. Пока мы тут едем, Виталий уже доехал до Лахости. Ну ладно. Да. Давайте расскажем. Что, звонил? Мы еще на озере отдохнули. Да. Там вообще красотища, конечно. Да достали вы, поеду, я посмотрю, короче. Ну такая себе красотища. Болотце. Ну проезд, похоже, сквозной, там есть выезд.
Россия. Целая улица бараков. Ты говоришь, что тебя врут? Да. О, блядь, посмотри. Да, шедевр. Кстати, классный, вообще классный велик. Да? Вот тут. Это этот круизер. В Сочи в прокат дают. По набережной кататься, да. Это. Ну чего, товарищи, закупаемся? И все, и Тебе вперед. что дать? Карточку? Да, давай так. Зарубимся? Да вот думаю. Я же сказал, что мы приедем на место когда. Попьем, поедим и подумаем. Да. Пойдем, пойдем, руками лови. Да, плещется. Блядь, вот чё я спиннинг, сука, опять не взял, а? А что тут? Рыбка. Эх, дороги, пыль да бревна. А здесь есть глина, если их не ложить, то машины тонут. Да, тут даже болото, а не глина. Сколько стволов наложили? Ты посмотри, какое красивое болото, вот на Кавказке вон. О, да. Там Аленушка должна сидеть. Направо поедешь, коня потеряешь. Налево поедешь, голову свернешь. Едьте налево. Ничего себе. Ничего себе. Тут и дрова есть, да, уже? Здесь свадьбу можно играть. Я думаю, староверы тут и свадьбу и проводят. Это конечная точка? Да, все, приехали. Татьяна, ну рассказывайте о своих впечатлениях. Люди. А где костер будем жечь? По-моему, очевидно. А тут? Я сразу не заметил-то. Да. Тенек можно найти, почему? Память переполнена. А что такое? Ну, фотографировать. Вот так фотографировать. Смотри, как это делается легко. GoPro, сделай фото. Как это? Ничего не Я понял? не поняла. Это ты с камерой разговариваешь? GoPro, стоп видео.
Так, что это тут у нас? О, это очень сильное сооружение. Его кто-то запатентовал. Видишь, даже, как все наверное. продумано. Все закрывается. Да мы все время там, это, как говорится, с пола едим и так далее. Ну, я парюсь. Ну, в смысле, если что-то упало на пол, да, просто... У меня апофеоз было, как я сидела в аэропорту в Болгарии, хорошо Вова ушел как раз смотреть это расписание, а я яичко, у меня с собой яичко, я думаю, сейчас я съем яичко. И она упала, да? Нет, желточек и круглый колобочек выкатился. Я думаю, блин, ну я его и хотела. Ты такая, Я так посидела, смотрю, Вовы нет. Буки такая, соли не надо, да? Потом это, да. Думаю, что уж. Я бы не особо не стала бы После этого. Я Вове сказала уже потом, через там, некоторое время. Что, жарить собрался? Паука. Метается по сковородке. Сука, убежал. Жарко. Так, подожди, сейчас я камеру включил, все, снимай шорты. Шорты снимай, камера включена уже, все ждут. Жалко, ты не праздничное белье дело. Кто-то качается уже, телефон. Парадно-выходное. Стесняшка. Калька, у тебя есть парадно-выходное? Она скрывает. Да все, как это. Нет, там может Красная быть дочь, а тряпка. у нас... Все, Катя замолчала. Серёж, ты говоришь, что там без звука. Уже со звуком все. Это ты что, как рыба? Да, это корма. Так, а мы костер будем заливать, да? Лёха, башку оторвёт, не ходи туда. Да он, возможно, не этот, не щелкнет. Ну сейчас надо затушить костер-то, значит. Нет, да ну нахуй. Да блядь. Мы не можем так. Да нет, все, он не взорвется. Бау!
Козлы, блядь, хоть бы немного газа оставили. Что за народ-то пошел жадный? Да, в целом дорога неплохая получается, да? Просто, чтобы доехать до этих мостов, сначала ты едешь по полям. Ну, Так как а на- по полям что там? На полях сейчас травы нет, Мгм. соответственно, они все лысые, едешь. Ну. Ну, там как бы видно, что там ездят. иногда. Колея есть, да? Ну да, ну я-то еду на Ну, то есть мы проехали бы все. Ну, конечно. Ну смотри, не шибко грязно вроде. Ну, я Ну, в крайнем случае прошли бы километров 5. Ага. 3-4. Ну чего, кто мороженое будет? Чего кому надо в магазине докупать?